Привет! Сегодня у нас классный рецепт печенья по мотивам итальянского бискотти. Это печенье, по сути своей, сладкие сухарики с миндалем. И что необычно, выпекать мы их будем дважды. Для приготовления нам понадобятся такие ингредиенты. А это ксантановая камедь. Мы будем использовать ее, чтобы стабилизировать нашу аквафабу, чтобы с ней было проще работать. Вы без труда сможете купить ее в интернете. Мы свою заказали на iHerb и оставим ссылку в описании. И да, этот рецепт можно попробовать сделать без камеди, но вам нужно будет работать с аквафабой аккуратнее. Добавляем в миску аквафабу и начинаем взбивать. Когда вся аквафаба слегка взобьется и превратится в белую пену, начинаем вводить постепенно сахар и продолжать взбивать, чтобы сахар полностью растворился. После того, как мы полностью ввели сахар, добавляем лимонный сок. Это немного ускорит процесс взбивания. Теперь добавим ванильный экстракт и взбиваем еще несколько минут. На этом этапе у нас уже красивая пена, и самое время добавить стабилизатор и соль. Посмотрите, как пена прямо на наших глазах становится более плотной. С такой аквафабой очень просто работать. Она так просто не опадет. Начинаем лопаткой постепенно вводить муку. В конце добавляем орешки и перемешиваем. Орехи можно измельчить, но нам нравится, когда попадаются целые орешки. Ставим выпекаться на 35-40 минут при 175 градусах. Затем достаем из формы и оставляем до полного остывания. Лучше всего оставить на ночь. Следующий пункт один из самых сложных. Нужно разрезать получившийся кекс на печеньки-сухарики. У нас все лучше всего получилось с ножом для хлеба. Не торопитесь, разрезайте очень аккуратно. Кексик очень нежный и хрупкий. Помните, что внутри еще цельные орешки, и их нужно осторожно распилить. Выкладываем получившиеся печеньки на противень и отправляем выпекаться при температуре 125 градусов на 50 минут или час. Каждые 15 минут печеньки нужно переворачивать, чтобы они равномерно просушились. Вот такие печеньки-сухарики у нас получились. Они достаточно твердые, но структура у них намного более нежная, чем у обычных сухарей. Очень вкусное, хрустящее печенье идеально, чтобы взять с собой в дорогу, ну или просто к чаю или к соевому молочку. Для более люксовой версии можно обмакнуть печеньки в шоколад с одной стороны. Ставьте лайк, если вам понравилось видео, подписывайтесь на наш канал, жмите колокольчик, чтобы вам приходили уведомления, когда у нас выходят новые видео. А если вам нравится то, что мы делаем, то вы всегда можете поддержать нас, подписавшись на наш Patreon. Хрустящего всем печенька и пока!